Бульон для солянки мы приготовили заранее, а мясо, на котором готовили бульон, будем использовать позже. В солянку можно добавить любые копчености, мы используем свинину. Обязательно будем добавлять лук и морковь при жарке. Вместе с копченостями обжариваем до золотистой корочки. Не забудем добавить соленые огурчики. Обжаренные копчености, мясо, огурчики и специи добавляем в наш подготовленный бульон. И вот что у нас получилось. Сервируем зеленью, сметаной, маслинами и лимоном. Подписывайтесь на наш аккаунт, смотрите наши видео в разделе IGTV, и если у вас есть идеи для наших следующих видео, пишите. И мы сделаем следующий видеорецепт по вашим пожеланиям.